Салехард находится в лесотундре. Это природная зона, которая расположилась между тайгой с ее могучими хвойными растениями на юге и холодной тундрой с ее мохволишайниковой растительностью и низкими кустарниками на севере. То есть лесотундра – это явление комплексное, объединяющее в себе растения тайги и тундры. Климат здесь немного мягче, чем в тундре благодаря островам лесных массивов, а деревья достаточно высокие. Во флоре Салехарда можно встретить типичную для тайги и тундры растительность. Здесь растет и самое распространенное дерево России – лиственница. Шишки у лиственницы созревают в сентябре, семена рассеиваются в октябре, но пустые шишки продолжают висеть на дереве годами. Из других хвойных растений города можно встретить и ель. Узнать ее вы сможете по шишкам, которые располагаются вертикально, как свечки. А еще у ели очень колючая хвоя. Урожайные годы ели повторяются с интервалом 3-5 лет. Шишки созревают в сентябре, а рассеивание происходит в конце зимы. В хороший солнечный день семена высыпаются из шишек и, подгоняемые ветром, скользят по снежному насту.